Уважаемые братья казаки, уважаемые казачки, честно сказать, мы долго ждали этот праздник, чтобы поздравить наших женщин, казачек, матерей с праздником весны. Мы желаем крепкого здоровья, семейного благополучия и удачи во всех отношениях. Мы Я сегодня хочу вручить и вручить кое-какие удостоверения, вопросы, фотографии, так как говорили, у нас центральное право показать, показать, что мы все едины, как бы Поэтому я хочу сказать всем, огромное любовь, тем, кто сегодня пришел с нами вместе в празднование. И праздник весны поздравить наших казачек посмотреть сегодняшний концерт самодельности казачек, который у нас как бы начинает развиваться, поэтому если будут какие-то сбои, вашу больших... Базурина Сергея Владимировича. Сегодня после казавшие за зарубежья, Киргизской Республики. И чтобы трати казаки вы знали, он назначен окружим атаманом Канского округа. Хотел вас его представить, как у нас является программистом, открывает сайты, наносит туда некоторые наши, наши работы, наши мероприятия. Чтобы весь мир смотрел и видим, как мы работаем, что мы хотим все встретим.

А, Владимир Владимирович Вячеславович. Нет. А, нет. Владимир Владимирович Вячеславович.

офицерский казачий чин, сотник Вазолина Сергея Владимировича. Вот это чина, чин, а вручается по, телевизм, поводу, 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 поводу. А, кто, сып, по вот на офицерский казач Чечин, сотник, Максила Яльценова Пашина Сергей Михайлович. Так, ну а здесь еще один приказик. Под номером 25, от 8 марта 2014 года. Когда-то, вот ну, пару, может, чуть больше лет назад, ну, были небольшие неприятности там, некоторые подробные подробности я вдаваться не буду. Я хочу сделать небольшое восстановление, в вам содержание. Восстановление казачьего чина войсковой старшина Союза казачьих войск России и Турбетия Симбиречинского в Киргизской республике Ленинграда Украины. В целях оптимизации деятельности по сотрудничеству, восстановление казаться в Киргизской республике и казаться в Российской Федерации приказывают восстановить необоснованное разжалование войскового старшины союз казачьих России и Турбетия Виноградова Дмитрия

Братья Козырьковы, вы все в курсе, что по прошлым мероприятиям, проходившим нас здесь, в газетах и в капитана слово капитана полностью Поэтому, кто успел, тот а не успел, пожалуйста, мой бюджет. I <laughs> think